Да-да, вы не ошиблись, на карте Калининградская область. Как обычно, все произошло спонтанно. Мы оба сказали друг другу, а погнали-ка в Калининград. И мы двинули в путь. Из аэропорта Храброво, который расположен вдалеке от Калининграда, ходит рейсовый автобус. А так как мы прилетели рано, а с нами была только ручная кладь, два рюкзака, то было решено до заезда в съемное жилье погулять. Первая остановка был музей янтаря. Он расположен в центре города на берегу озера Верхнего в фортификационной башне Донна. Построена она в XIX веке. Башня входила в систему городских оборонительных укреплений. Здание – памятник Второй мировой войны, а музей янтаря здесь открыт в 1979 году. Пока мы ждали открытия музея, немного прогулялись по окрестностям. Посмотрели на новые районы Калининграда. Увидели несколько очень интересных проектов таунхаусов, множество выдержанных в стиле города индивидуальных домов. Все было увлекательно, дома напоминали индивидуальные виллы, и мы с большим удовольствием где-то около часа гуляли по этим окрестностям. А дальше был сам музей. Там я комментировать уже не буду, работы говорят сами за себя. Это просто удивительно, то, что там представлено. Да, вот это вот у нас Хомлин. Про него мы расскажем чуть позже. На трамвае мы добрались до центра города. Все значимые точки, которые мы посетили, здесь на карте. В первоначальном виде здание синагоги было возведено еще в 1896 году. Достигало 46 метров в высоту и считалось одной из самых красивых синагог Германии. При нацистах в событиях «Хрустальной ночи» 1938 года синагога была разрушена. В 2011 было заложено новое здание синагоги, а в 2018 здание открыли. Как говорится, слушайте музыку. Сидим в ресторанчике. На улице. На улице, разумеется. Понятно, что на улице. Спасибо. Да, у большого, да, тарелка такая. Вы еще так и новый.
этой штуки я бы и сигареты разрешил. Где я захожу? Ну, так что я поеду. Гаражи, и там была лодка такая. Да, мама. Мамку смолотили, как будто бы ее и не было. Ты не надо смотреть. Помашите в камеру ручкой. Вот это здание правительства. Это колонна победная, там сверху значочек, потом покажем. Вон то вот здание Пассаж, а рядом у нас Северный вокзал. Тут же на площади играющие фонтаны. Церковь новодел на самом деле. Торговый центр большой, современный. Еще одни пляшущие фонтаны. Так вот они пляшут. Не пляшущая жена машет ручкой. Здесь ходят трамваи, троллейбусы. Короче, тут цивилизация такая. Это фонтанчики. Ночью они с подсветочкой. Ну просто сейчас не видно. Красиво. Мы находимся недалеко от площади Победы. Вот тут такой красивый фонтанчик. Люди старше 40 скажут: блин, ну это же что-то из нашего детства. Вот эти колонны на входе в стадион Балтика, кассы вот в этих вот будочках, камера хранения, фонтан, где детки купаются в жаре. Видите, какие там дома рядом, а потом так оп, на другую сторону. И красиво отреставрированные домики современные, с крышей, как положено, покатой. Здесь, правда, нет разных вензелей полукруглых вещей. Вот театр там сзади. И вот у стадиона, как положено, зеленая зона, чтобы там люди бегали, отдыхали. Вот у нас стадион. Не успели мы отойти буквально 2 шага от стадиона. Вот Леночка стоит. Как мы подошли к другой достопримечательности города Калининграда. Угадайте, что там?
Я вам подскажу, если немножко увеличить. Это зоопарк. Калининградский зоопарк знаменитый. Тут у нас всякие исторические здания сохранились. Плюс говорят, что у нас да, здесь даже какие-то животные были спасены. И прям чуть ли не дожили сейчас. Вот Ленинградская филармония, смотрите, как раньше. Вот, здесь, наверное, раньше газетки висели или афишки прямо из филармонии имени Светланова так и висели. А вот там вот сзади, сзаду, вон то вот здание красивое такое. Там на фасаде написано Битрикс 24, а на самом деле это гостиница звезды. And now we are located in the middle of city of London. You can see the old brick pub right here. Oh, this is a London phone. Beautiful. So beautiful view around here. So nice. We are continue our tour on London. Beautiful view. If you don't believe it, you can write right here, London pub. The cars are going to the opposite way. It's because of the turning of the camera. See, everything is on English. Everything is on English. We can pass right here. Power hydrant on English. The nice lady also speaking English. Hello, lady. London pub. Мы находимся в Центральном парке культуры и отдыха с некоторыми историческими объектами. Вот это вот деревянная развалюха, это летняя резиденция какого-то там императора в таком вот виде. Вот. А вот там вот беленькая развалюха, это императрица, посвящена была немецкой. Там стояла ее статуя и красивая была ротондочка. Вот. А вот тут вот смотрите, вот видите, вот там вот на пустырике вот такие трубы печные. А еще вот тут вот раз, два, и вот если мы медленно поворачиваемся, вот еще печные трубы из-под земли торчат. Ну, пока можете посмотреть, пока я иду к следующей достопримечательности. Вот на это детский театр кукол в Кирхе, посвященный опять-таки императрице. Ой, если как это называется, не помню, не суть. Вот. А достопримечательность, которую я вам хочу показать, называется укрытие простейшего типа. Ну, вы помните все, спецоперация, да? Простейшее укрытие. Вот, а там вот детки отдыхают. Вот такое чудесное здание. Построено хрен знает когда. Во время войны оно мало пострадало. Эта стена выглядит приблизительно так, как оно выглядело 100, 200, 300 лет назад. Но впечатление очень двоякое, потому что, ну вот мы никуда не отходим, собственно, вот рядом вот такое
А шли мы все это время не абы куда, а к четко намеченной цели. Спасибо прекрасному экскурсоводу Денису Зоткину, ссылка на его канал будет под видео. Благодаря его видео мы наметили себе конкретные цели. Нашей целью был район Вил-Амалинау, город-сад, который отличает нынешний Калининград от любого другого города России. Что это такое, вы сейчас увидите. Большая часть квартала была готова к концу 30-х годов. Вторая мировая внесла свои коррективы. Но и на сегодня здесь есть много оригинальных строений. В свое время каждый дом или вилла получал имя хозяина, то есть главы семьи. Все виллы, почти все, жилые. Многие выкуплены состоятельными людьми и были восстановлены в прежнем виде. На сегодня во многих домах государственные учреждения, садики, банки. Некоторые в свое время были пристроены под жилые и так и остались на сегодня. В них несколько квартир и проживает несколько семейств. Большинство вилл было построено в архитектурном стиле модерн, или как его называли в Германии, югенстиль, где использовались лепнина и декор, плавные округлые формы, а также предпочтение отдавалось натуральным материалам. В некоторых виллах были видны принципы модерна, фахверка, то есть использования каркасов из дерева, и неоклассицизма. Основные требования. Нужно было соблюдать определенное расстояние между домиками в пределах 30-35 метров. Сами постройки должны были быть не выше 2 этажей, без учета мансарды. Улицы не могли пересекаться под прямым углом. Исключалось использование светильников в коридорах, и по этой причине приходилось находить разные методы для проникновения естественного света. Чаще всего делали глубокую врезку со стороны фасада. Несмотря на общий стиль, каждое здание должно было выделяться уникальным оформлением и декором. При строительстве района Амалинау использовалась следующая философия. Я выхожу в этот мир с добрыми намерениями и чистыми помыслами. Виллы огорожены живой изгородью или красивыми чугунными или железными решетками. Никаких глухих заборов. Соседи могли видеть друг друга, здороваться, пожелать доброго утра. Согласно философии, в домах должно было быть много света. Потолки комнат 3,5 метра, высота подвалов 2,5 метра. И обязательно везде окна, в подвалах, туалетных и ванных комнатах, везде. В жилых их могло быть даже 2 и более. А строение крыльца дома по этой философии не прямое, а как бы раскрывающее объятие. Причем большинство крылечь выходили не на улицу, а смотрели на дома соседей справа или слева.
Это Куршский залив. Песчаные дюны. Вот это вот, собственно, коса идет. Справа вон там Балтийское море. Слева залив. Посередине лес. Искусственно высаженный 200 лет назад, после того, как опять-таки искусственно срубленный 200 лет назад. Вот так он сейчас выглядит. Это Балтийское море, другая сторона косы. Здесь всегда шторма. Бережно. И вот она туда тянется. Вся коса 98 километров. Мы сейчас на 46-м километре. Через где-то 3 километра границы наших соседей, вон там вот. Это уже у нас за граница. И у них в конце вот там вот коса не автомобильная, там у них паром ходит. А со стороны РФ можно заехать на транспорте. Вот белый песочек. Вот это дюны эти, которые сначала были искусственные, потом люди их укрепили, чтобы ничего не сдувалось. Вот прям видно, как укрепляется и сейчас тоже. Куча народу. И сейчас не сезон, но вот столько народу. Мы опять на море. Вот Леночек машет морю рукой. Море волнуется раз. Да, вот там песок, море волнуется два. Мы в славном городе Зеленоградске. Не путать с Солнечногорском. Зеленоградск. Да. Вот здесь тоже у нас променад. Какая-то часть новая. Вон там гостиничные комплексы. Вот это заброшка гостиницы «Газпром» уже 10 лет такая стоит после пожара. Там вот пару исторических зданий писались. Там тоже какой-то санаторий. А вот если прямо смотреть, там начинается курортная улица, по которой мы ходили до этого. Там пешком через магазины ходят. Вот продолжение променада. Ну, здесь он такой, а-ля просто выйти посмотреть. Единственное, что здесь есть вот такой вот выход к морю. Пляжа нет. Пляжа нет там, да. Пляж с той стороны. Вот там вот небольшой кусочек. И вот там вдалеке. По идее, Солнечногорск, вот там, вот там видно краны. Чисто теоретически говорят, что Светлогорск. Да, я уже тоже. Чисто теоретически через пару лет хотят их соединить. Посмотрим.
должна оценить. Это две натуры человека. Два в одном. Вы сейчас спрашиваете, где мы нашли еще одни старые развалины. Хрен вам с редькой. Это совершенно новый жилой комплекс под управлением управляющей компании с магазинчиками. Пристроен вот тут вот. Там вот дальше море, он выходит прямо к морю. Ну, не прямо, там через дорожку. В любом случае, вот смотрите, какой там фирменный. Как все это красиво наверху. Наверху квартира агентства недвижимости, видите? Забрали у меня мою женушку. Говорят, нельзя вам вдвоем. Вот еду один. Вот такой вот офигительный спуск к морю, такой вот фуникулер. За бешеные 50 рублей с человека. Вот она. Ручкой машет. Вот спускаемся последний раз к Балтийскому морю. Туда вниз. Вот так вот все прикольненько. Сосредоточенная. Балтийское море. Город Светлогорск. 4 мая 2022 год. Вот на этом фуникулерчике мы спустились за 50 рублей. Чисто символически. Вот мы и дошли наконец до главной современной достопримечательности города Светлогорск. Угадайте, что? Правильно, Янтарь холм. Когда нас выгнали
с кивином из всем известной за границы. Наши предприниматели сказали, как же мы так любим вообще КВН. Давайте будем КВНиться в другом месте. Вот у нас есть тоже Балтийское море, только в Светлогорске. Хлобысь, и за полгода построили Янтарь-холл. Сейчас мы туда подойдем и посмотрим. Там еще даже музей Мирового океана. Стоит, ну, реально на берегу, на возвышенности. Кругом вот такое вот всяко разно. Продолжение марлезонского балета. Кафе «Белый» кто-то там, не помню, кит, по-моему. Да, «Белый кит». Вот, собственно, театр эстрады Янтарь-холл. Вот это огромное открытое здание. Море с этой стороны. Вон там вот написано «Панорама». Это еще недостроенный лифт вниз. За 150 рублей можно съехать, ну, метров, наверное, 70 вниз.